Volkswagen Tiguan меня убивает вот этим абсолютно новой машиной и дворник. Даже музыка не помогает. Это вообще капец. Без музыки так вообще. Это ужас. Это вообще кошмар. Придется менять. Будем ставить вот такой вот дворник. И сейчас посмотрим, что изменится. И вот мы поставили новый дворник. И давайте смотреть, будет ли хоть какой-то звук. Ничего. Абсолютная тишина. Все прекрасно. Ну и из салона все идеально. Тишина. Не понимаю, почему нельзя это сразу сделать с завода нормально. Видимо, чтобы водители не скучали.